Авдеев. Сегодня мы начали каминчик. Как бы камин классика, полностью с шамотного кирпича. Его плюсы в том, что он не требует мраморных полок и дубовых. Все можно оставить полностью шамотное. Дубовые полки очень дорогие. Также и мрамор тоже очень недешевый. То если сделать все полностью с шамотного кирпича, то выходит процентов на 30 дешевле. Камин будет смотреться классно. Все делается вручную. Есть такой вот шаблончик. Здесь это очень старый шаблон, ему, наверное, уже лет 5. Вот. Вчера я просто болгарочкой от руки, чашкой вот это все отметил по шаблону, нарисовал, смонтировал. Дальше, так просто кирпичи, конечно же, они будут держаться, но лучше их усилить. Вот. Усиливаем мы вот так. То есть вот здесь у нас пропил. То есть уже по месту пропилили, потому что угадать очень сложно. Вот. Дальше будут вставляться вот так вот кирпичи. Сейчас, конечно, я все помою. Я только что вот все зарезал просто. Вот так, да? Треугольничек. То есть на раствор, на клей точнее. И вот так вот он будет вставляться. Не на всю его глубину, потому что глубина угольника 60, это мощный угольник, он будет хорошо держать. Вот. Но если мы на все 60 пропилим, здесь у нас всего лишь сантиметр останется, естественно, мы сильно ослабим. Поэтому пропилили всего лишь на 3 сантиметра, и угольник будет заходить на 3. Этого вполне достаточно. Вот. Посмотрим, что будет. Дальше уже, наверное, будем только финиш снимать. Дымоход у этого камина был изначально заложен в стене, он по своему сечению был в 2 раза меньше, поэтому камин с открытой топкой здесь не мог работать. Но здание очень высокое, труба высокая, да, мы думали, может вдруг потянет, вот. Но сразу сказали, предупредили, что теоретически оно не должно тянуть. И на самом деле, когда сдали камин, тяги не было, вот. Заказали дверцу на заказ со стеклом, вот. И
Как говорится, сейчас вот со стеклом отлично работает, не дымит. Вот. Естественно, поддувала здесь в камине никакого нету. Вот. Дверца выполнена в облегченном варианте, чтобы как бы минимизировать, не обозначать тот момент, что она здесь вообще есть. То есть, чтобы было очень мало самой дверцы. Вот. Потом здесь у нас щель где-то миллиметров 6. Это и есть подача кислорода, но этого мало, поэтому сверху сделали тоже подачу, а не снизу. Вот в такой момент тоже подглядели у кого-то, где-то когда-то, что именно когда подача кислорода идет сверху стеклянной дверцы, то по физике холодный воздух там внутри намного горячее. Здесь холодный воздух сразу опускается вниз и поступает именно в очаг, там нагревается и уходит вверх по задней стенке. Получается, сюда дым не добирается именно из-за этого. Омывая, то есть стекло омывается всегда чистым воздухом. И оно как бы теоретически никогда не должно коптиться. Ну, посмотрим, как это будет на деле по факту.